नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नारं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जायमुदीरये। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्टिकी। So this morning we are reading from Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 23, titled The Brahmana's Wives Blessed, from text 15 until text 19. Итак, сегодня мы читаем Шримад Бхагаватам, песнь 10, главу 23. Кришна благословляет жен браманов, тексты 15 и до 19. Texts 15, 16, 17 and 18 do not have purports, so I'll read them and we'll read the translation and then we'll go on to text 19. 15, 16, 17, 18 у них нету комментария, мы их прочитаем, а потом будем читать последний стих. Не слышно? Микрофон? Мой? Харе Кришна. Просят русский микрофон погромче сделать. Русский этот перевод погромче сделать. Просят. Погромче? Просят, да. Погромче говорить можно? Я попробую погромче говорить. Харе Кришна. Харе Кришна. Получше? Харе Кришна. Yes, please start. Okay, text 15. Gatvata patni shalayam drishtva sinaha swa alankritaha natva dvija satir gopaha prashrita idam abruvan. Read the translation. Так пастушки направились туда, где находились жены браманов. И эти целомудренные женщины сидели нарядно украшенные. Поклонившись им, мальчики со всем смирением заговорили. Text 16. Namo vo vipra patnibhyo nibodhata vacham sinaha ito vidure charata krishnene he shitavayam. Translation. Пастушки сказали: «Поклоны вам, о жены высокоученных браманов! Пожалуйста, выслушайте нас. Нас прислал Господь Кришна, который оказался неподалеку отсюда». Text 17. Gascharayan sa gopalahe saramo duram agataha bubukšitasya tasyannam sanugasya pradiyyatam. Пася коров, он вместе со своими друзьями и Господом Баларамой проделал большой путь. Сейчас он проголодался, поэтому кому-то нужно накормить его и его друзей. Text 18. Shrutva chutam upayatam nityam tad darshanot sukhaha tat katakshiptamanaso bhabhur jata sambrama. Жены браманов только и мечтали
о том, как бы увидеть Кришну, ибо их умы были пленены рассказами о нем. Лишь только они узнали, что Кришна где-то неподалеку, сильное волнение охватило их. So we'll read today's text, text 19. Сегодняшний текст 19. Chaturvidam bahugunam annam adaya bhajane abhisasrusu priyam sarva samudram iva nimnagaha chaturvidam bahugunam annam adaya bhajane abhisasruhu priyam sarva samudram iva nimnagaha chaturvidam bahugunam annam adaya bhajane abhisasruhu priyam sarva samudram iva nimnagaha chaturvidam bahugunam annam adaya bhajane abhisasruhu priyam sarva samudram iva nimnagaha chaturvidam bahugunam annam adaya bhajane abhisasruhu priyam sarva samudram iva nimnagaha Avisasrupriyam sarva samudram chaturvidam bahugunam annamadaya bhajane avisasrupriyam sarva samudram iva nimnagaha. Чатурвидам. Четырех видов, которые жуют, глотают, лижут и сосут. Бахуганам. Богатую вкусами и ароматами. Аннам. Еду. Адая. Принеся. Баджане. Большими сосудами. Абисаструху. Пошли. Приям. К возлюбленному. Сарваха. Все. Самудрам. К океану. Ива. Словно. Nimnagaha. Реки. Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivinoda Swami Srila Prabhupada.
Перевод и комментарий Его Божественной милости Бхактивинода Свами Прабхупады. Захватив с собой большие горшки с 4 видами ароматной, богатой разнообразными вкусами пищи, они поспешили навстречу своему возлюбленному, словно реки, бегущие к океану. Комментарий. Шрила Вишванатха Чакраварти Такур объясняет, что жены брахманов любили Кришну так, как будто он был их возлюбленным. Поэтому, когда они устремились к нему, никому не под силу было остановить их. Om Jnanatimirandasya Gnanjana Shlakaya Chakshurunmiritam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupagadama Yam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shriyotapadakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Sri Rupam Sagrajatam Sagana Raghunathan Vitam Tam Sujivam Sadvaitam Savadutam Parajana Saitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhan Vitamscha Mam Vishnupadaya Krishna Prishthaya Bhutale Srimate Jayapataka Swaminiti Namine Namacharya Padaya Nitai Kripa Pradayine Gaurakatha Damadaya Nagaragramatarine Mam Vishnupadaya Krishna Prishthaya Bhutale Srimate Gopi Paranadhanadasa Iti Namine Namam Vishnupadaya Krishna Prishthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nivishashunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha kripasindubhya evacha patitanam bhavanebhyo vaishnevbhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasa Adi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Mukam karoti vachalam bhangum langayate girim yatkripatamaham bande shigruduntarinam yatkripatamaham bande paramanandamadavam Shri Chaitanya Ishwaram katanchana smrite yasmin dushkaram sukram bhaveta smrite viparitam syat Shri Chaitanyam namamitam. So here we see how the wives of the Brahmanas were spontaneously attracted to Krishna. Итак, здесь мы видим, как жены брахманов были спонтанно привлечены Кришной. There are many ways in which one may approach Krishna. Есть много способов, как можно подойти к Кришне. Just like a rocket, sometimes when it goes up in the air, how the rocket goes is because there's a force downwards which pushes it upwards. То есть точно так же, как ракета, которая летит в космос, как это происходит? Давление снизу толкает ее вверх. So there's a force in the opposite direction which is taking the rocket upwards. То есть давление, которое сила, идущая в противоположном направлении, толкает ракету вверх. So in the material world, when there is distress, then people turn towards God. Поэтому в материальном мире, когда есть несчастье, люди, они поворачивают лицо к Господу. So that is like the rocket going upwards because of a force in the opposite direction. So similarly, due to material miseries, people may feel attracted to the Lord, to take shelter of the Lord. И то же самое, как у ракеты, давление, идущее в противоположную сторону, движет ее вверх. Точно так же у людей, у которых есть какое-то страдание, какие-то страдания, они идут к Богу в противоположном направлении от этого. That is good. Это хорошо. But that is not our standard. Но это не наш стандарт. That is not the standard of pure devotional service. Это не стандарт чистого преданного служения. Pure devotional service means to attract, to awaken our love for Krishna, just like iron filings are attracted by a magnet. Iron. Yes. То есть наш стандарт в том, что мы чувствуем любовь к Богу, и таким образом, точно так же, как и кусочки железа, привлекаются к магниту, притягиваются. So iron is naturally attracted to the magnet. То есть железо, оно естественным образом просто притягивается к магниту. So we have to also develop that natural, spontaneous attraction towards Krishna. И мы тоже должны развить эту естественную, спонтанную вот эту привлеченность к Кришне. And one who has developed that is the highest among all classes of human beings.
И тот, кто это развил, он является наивысшим или из самого высшего разряда людей. So you generally in the society, you have Brahmanas, Kshatriyas, Vaishyas, Shudras, like that. Обычно общество состоит из брахманов, вайшьев, кшатриев и шудров. And below that also, mlechas. Like you have different classification of human beings. То есть есть различная классификация людей. So the highest classification of a human being is one who has developed love for Krishna. И самая высшая из всех классификаций людей или человеческого общества – это тот, кто развил любовь к Богу. Vaishnavas are in the process of developing love for Krishna. So Vaishnavas above even the Brahmana. Вайшнавы находятся в процессе развития любви к Богу, поэтому они находятся выше, чем брахманы. And among the Vaishnavas, one who has developed love for God is the highest. И среди вайшнавов тот, кто развил эту любовь к Богу, он является наивысшим. So here we see that the wives of the Brahmanas, they had developed attraction for Krishna. И здесь мы видим, что жены браманов, они развили вот эту привязанность к Кришне. So, although socially they were considered wives of the Brahmanas, И несмотря на то, что социально они считались женами брахманов, but their actual position was they were higher than how their husbands were situated. но на самом деле они находились выше, чем по положению, чем их мужья, брахманы. So this is the nature of pure devotional service, that it is not based on material considerations. И эта природа чистого преданного служения, она не зависит от материальных соображений. One who has developed love for Krishna is considered superior. Тот, кто развил любовь к Кришне, считается выше. It does not matter in what social position one may be. И неважно, в каком социальном положении он находится. So Prabhupada, he wanted to establish the Daivi Varnashrama system in ISKCON. И Прабхупада хотел установить систему Дайва Варнашрамы в ИСККОН. But he was very clear that we cannot refer to Vaishnavas as Brahmana Vaishnavas, Kshatriya Vaishnavas. He said we cannot refer to them by these designations. Но он также ясно объяснил, что мы не можем обращаться к вайшнавам как Брахман Вайшнав, Кшатри Вайшнав, Вайшья Вайшнав. То есть так нельзя называть. They may be performing the role of a Brahmana, they may be performing the role of a Kshatriya, but they cannot be designated as a Brahmana Vaishnava or a Kshatriya Vaishnava or others, Shudra Vaishnava, or there's no such thing like that. То есть они могут выполнять какую-то роль или функцию брахманов или кшатриев или вайшев, но их нельзя прям вот так вот классифицировать как брахман Вайшнав, Вайшнав Шудра. Because these names are material designations. Потому что эти названия — это материальные соображения. And Vaishnava is a spiritual designation. А Вайшнав — это духовный титул. So how can we mix a material designation and a spiritual designation? Makes no sense. Как можно материальное и духовное наименование не так вот смешивать вместе? Yet we have a material body and a material nature. Хотя у нас есть это материальное тело и материальная природа. That body and material, that nature is ultimately energy of the Supreme Lord. И эта природа также является автоматически энергией Верховного Господа. So Vaishnava means one who uses body and mind, the energy of the Lord in the service of the Lord. И Вайшнав — это тот, кто использует свое тело и ум, эту энергию в служении Господа. The energy is of a certain kind. Энергия определенного вида. So whatever is the nature of the energy, it is being used in the service of the Lord. Какая бы ни была эта природа энергии, ее задействуют в служении Господу. So that is the idea. В этом идея. So in a Daivi Varnashrama, we are not concerned about who is performing what function. И в Дайва Варнашраме нас не заботит, что именно, кто какую функцию выполняет. We are only concerned about how they are pleasing the Supreme Lord. Нас только волнует то, как они удовлетворяют Верховного Господа. So Bhagavatam says, Ata Pumbe Dvijashreshta Varnashrama Vibhagacha Swanishritasya Dharmase Samsiddhir Haritoshanam. How everyone is trying to please the Supreme Lord by their occupational engagement. That's most important. И в Бхагаватам говорится, этот стих, который
объясняет, как все должны занять свою профессию, свою природу в служении, в удовлетворении Верховного Господа. И в этом то, что нас действительно заботит. So, the first teaching of the Bhagavad Gita is we are not the body. Первое учение Бхагавад-гиты — это то, что мы не это тело. When we say we are not the body, it means we are neither the gross body nor the subtle body. Когда говорится, что мы не тело, мы не являемся ни грубым телом, ни тонким телом. The subtle body may be of various types. Тонкое тело может быть различных видов. Gross body is either man, woman. И грубое тело — это может быть мужчина, женщина. Subtle body Тонкое тело may be of a Brahmana type, maybe of a Kshatriya type, maybe of a Vaishya type, maybe of a Shudra type, maybe any of these types. There are different types of subtle bodies. И тонкое тело, оно может быть тонкое тело брамана, тонкое тело кшатрия, вайши и шудры. Есть различные виды тонких тел. So whether it is the gross body or the subtle body, То будет ли это грубое тело или тонкое тело? we are not the bodies. Мы не тело. Therefore, we are meant to engage whatever bodies we have in the service of the Lord. Поэтому мы должны занять тело, каким бы телом мы ни обладали, в служении Господа. The moment we think, oh, I am a Brahmana, Как только мы думаем, о, я брахмана, then that means material identification. это, Material identification. то это материальное отождествление. We are only supposed to think, I am a servant of Krishna. Мы только должны думать, я слуга Кришны. I have a body which is given by Krishna. У меня есть тело, которое было дано мне Кришной. And the nature of that body may be Brahminical, maybe whatever may be the nature of the body, I am meant to engage that in the service of the Lord. И природа этого тела может быть браманичной, может быть какой-либо, но мое дело — это занять ее в служении Кришне. But for many of us, it is not easy Но для многих из нас это не так просто. to be free from that identification. Быть свободным от этого отождествления. Because the practice of Bhakti Yoga means Потому что практика бхакти-йоги означает, even if you have a Brahminical body, даже subtle body, если у тебя браманичное тонкое тело, you are willing to do whatever it takes to serve the Lord. ты готов сделать все, что угодно, все, что потребуется для служения Господу. Srila Prabhupada, when he went to America, when he established the Krishna conscious movement, in the beginning days, he was sweeping the temple himself. He was cleaning the plates left by the visitors. Когда Шрила Прабхупада отправился в Америку, в первые годы этого движения Шрила Прабхупада сам подметал пол, сам убирал посуду после гостей. So like that, he was doing menial things. Он делал такое маленькое служение, выполнял. Just because he was sweeping does not mean he's a sweeper. Только потому, что он подметал пол, не означает, что он подметальщик. But because he was situated on the platform of Bhakti Yoga, Но потому, что он находился на платформе бхакти-йоги, which means to do whatever it takes to please the Lord, что означает делать все, что потребуется для удовлетворения Господа. he was willing to do anything. Он мог сделать все, что угодно. But we are not necessarily on that platform. Мы, может быть, не совсем на той платформе. So if the body that we are situated in has got a certain nature, И тело, в котором мы находимся, у него есть определенная природа. generally we tend to act according to that nature. И обычно, то есть тенденция такова, что мы будем следовать своей природе. So ideally, we should not be worried about our nature. We should do whatever it takes to serve the Lord. В идеале мы не должны беспокоиться о своей природе, мы должны делать все, что угодно для служения Господу. But it's difficult for most of us. Но для большинства из нас это трудно. Therefore, Prabhupada said, okay, whatever nature you have, Поэтому engage it in the service of the Lord. Прабхупада говорил, какая бы природа у вас ни была, задействуйте, займите ее в служении Господу. But don't identify yourself as a Brahmana Kshatriya. Okay, you have this body, subtle body. Engage it in the service of the Lord. Но не отождествляйте себя с этим, о, я брахман, кшатрия. Нет, то есть занимайте эту природу в служении. And although initially he said, just do whatever it takes for the service of the Lord. That's Bhakti Yoga. И изначально, конечно, он говорил, что просто делайте все, что нужно для служения Господу. Это бхакти-йога. But then when he saw that the sannyasis were falling down, Но затем, когда он увидел, что саньяси падали, then Srila Prabhupada began to speak about establishing Devi Varnashrama. затем Шрила Прабхупада начал говорить о том, чтобы установить систему Дайва Варнашрамы. So according to which, okay, if you have this subtle body, okay, then engage according to that subtle body's nature.
И в соответствии с этой системой, то есть у вас есть тонкое тело, и нужно занимать это тонкое тело в служении в соответствии с его природой. So although Varnashrama is not necessary for bhakti, И хотя варнашрама, она не обязательна для бхакти, it is favorable for bhakti. она хорошо способствует бхакти. How is it favorable? Как она способствует? Because it prevents us from falling down in bhakti. Она помогает не падать на пути бхакти. Suppose we are driving, Например, мы водим. let's say from one destination to, let's say from Mayapur to Calcutta. Мы едем из Майяпура в Калькутту. And I haven't been there for some time, so I heard that the roads are really horrible. И Now, я там давно не был, и я слышал, что дороги ужасные. so let's assume that we don't know how to get to Calcutta. И скажем так, что мы даже не знаем, как туда доехать. We only know we have to depend on a GPS. И нам нужно зависеть от GPS. Now, suppose we are enthusiastic to go to Calcutta, Например, мы полны энтузиазма доехать до Калькутты. then even if the vehicle that we are going in is not very good, И даже если машина, на которой мы едем, не очень хорошая, if we have a good GPS, somehow we will just go because we're enthusiastic about going. если у нас есть вот хороший GPS, то мы как-то вот захотим поехать туда. The roads are bad, and we still go, even if it's not a very good car, because we're enthusiastic about going. И дороги тоже ужасные, но мы очень полны энтузиазмом, поэтому мы все равно поедем. Now, suppose, let's say, the GPS is not working very well. Скажем, GPS тоже не очень хорошо работает. Then our journey gets hampered. Our journey becomes very difficult И наше путешествие становится очень сложным. because we are struggling Мы так, to get to the destination. затрудняемся достичь. So because of the lack of connection, then it will suddenly appear to us, oh, the car is not good, and we begin to lament. Из-за того, что вот этой связи нету, то мы начинаем сокрушаться, да и машина-то не очень, да и вот это. But suppose the connection is very good, then, okay, let me get there. That's what we think, right? Но если связь хорошая, то мы думаем, да, мы доедем как-нибудь. So in the same way, if our connection with Krishna is good, Таким же образом, если наша связь с Кришной хорошая, then we don't have to bother so much about our nature. We'll be able to do whatever it takes to serve the Lord. поэтому тогда нам не надо сильно беспокоиться и париться, какая у нас природа. Мы сможем служить Господу в любом виде. But our GPS with Krishna is not so strong. Но наша GPS-связь с Кришной не такая сильная, So therefore, we need a good vehicle. поэтому нам нужна хорошая машина. Because at least if the vehicle is good, then you will not be distracted. Because if the vehicle is bad, GPS is bad, you'll just give up the journey. Потому что если хотя бы машина хорошая, то мы не будем так сильно отвлекаться. Если и машина дурацкая, и GPS не работает, то вообще можно будет очень сильно разочароваться. So acting according to our nature is like having a good vehicle even though we have a bad GPS. То есть действовать в соответствии со своей природой – это то же самое, как иметь хорошую машину, даже если GPS иногда барахлит. Because at least because the vehicle is good, and even though the GPS is weak, still we'll not give up the journey out of frustration. По крайней мере, если у нас хорошая машина, и пусть GPS немножко слабоват, но мы не оставим этот путь. So therefore it is important for us to act according to our nature, because at least we will not fall down in devotional service. Поэтому рекомендуется, чтобы мы занимали свою природу, потому что, по крайней мере, мы не пойдем в этом пути бхакти. So it is favorable. So Varnashrama is favorable for bhakti. Варнашрама, она способствует бхакти. So the point to be understood is everything is meant for advancement in spiritual life. То есть то, что мы должны понять, это то, что все предназначено для того, чтобы прогрессировать на пути преданного служения. But socially, although the wives of the Brahmanas are considered inferior to the Brahmanas, Но социально пусть жены брахманов считаются немножко ниже, чем сами брахманы. from the perspective of Krishna consciousness, from Krishna's perspective, the wives of the Brahmanas were far more advanced than the Brahmanas themselves. Со стороны чистого преданного служения, с этой перспективы, то есть жены брахманов, они были намного более продвинутые, чем сами брахманы, с точки зрения сознания Кришны. So that is the standard of pure devotional service. И в этом является стандарт чистого преданного служения. We don't go by material considerations. Мы не смотрим материальными соображениями. Of course, we could say that even these classifications
Brahmana, Kshatriya, Vaishya, Shudra. This is based on elevation of consciousness. That is correct. Конечно, можно сказать, что вот эта классификация Браман, Вайшья, Кшатрия, Браман, Кшатрия, Вайшья, Шудра, то есть там какой-то идет такая прогрессия. A Brahmana's level of consciousness is higher than Kshatriya, like that. So it's based on level of consciousness. That's a fact. Есть уровень сознания, сознание Брамана, он выше, чем сознание Кшатрия, это факт. A Vaishnava's consciousness is even higher than the Brahmanas. Но сознание Вайшнава, оно еще выше, чем сознание Брахманов. And among the Vaishnavas, those who have spontaneous attraction for Krishna, their consciousness is even higher. И среди вайшнавов, у тех, у которых уже развилось спонтанное влечение Господа, их сознание еще выше среди этих вайшнавов. So here exactly we can understand why, even though they were wives of the Brahmanas and they were inferior to the, socially they were inferior, but nevertheless, if we consider them like that, it is wrong, because we can see here that they have a higher attraction for Krishna. They have attraction, whereas their husbands were neglecting Krishna. So obviously they are higher, situated in a higher position. И в этой лилии мы видим то, что жены браманов, несмотря на то, что с материальной точки зрения они были ниже, чем их мужья, они были жены брахманов, и брахманы, по идее, должны быть выше, но жены браманов, у них было спонтанное влечение к Господу, поэтому считать, что они ниже своих мужей, это было бы неправильно, поэтому в соответствии с сознанием Кришны они были выше. So there is social consideration, there is spiritual consideration. Есть социальные соображения, но есть духовные соображения. And the spiritual consideration is always higher than the social considerations. И духовные соображения, они всегда выше материальных соображений. And we should be able to recognize Vaishnavas like that. И мы должны уметь распознать вайшнавов таким образом. We should not think, oh, this person is from India, that person is from America, this person is a man, this person is a woman. Мы не должны думать, ой, а этот человек из Индии, ой, а этот вайшнав из Индии, этот вайшнав из Америки, ой, а этот вайшнав женщина, этот вайшнав мужчина. We have to look at what are their symptoms. Мы должны видеть, каковы симптомы. And I explained this in a previous class. There are 9 objective symptoms of advancement. И я уже на прошлой лекции говорил, что есть определенные симптомы или пункты, по которым можно распознать чей-то прогресс. Shantir. Shantir means forgiveness. Кшанти означает прощение. Avyarta kalatvam. They don't waste even a moment. Что они не будут тратить ни мгновения. Virakti. Detached. They are not interested in material possessions. Вирати, они не привязаны к каким-то материальным положениям. Manashunyata. Manashunyata means they don't have pride. Манашуньята, у них нету гордыни. Virakti Manashunyata. Asha Bandha. They always are hopeful. You never find them depressed. Always hopeful. Аша-банда, то есть они всегда наполнены надеждой. Их нельзя найти в каком-то депрессивном состоянии. Samutkanta means always, Asha Bandha Samutkanta. Samutkanta means always enthusiastic. Они всегда наполнены энтузиазмом. Namagane Sadaruchi. They have taste always for chanting the holy names. У них есть вкус к воспеванию святого имени. Then Asaktistat Gunakyane. They are very attached to hearing and describing the pastimes of Krishna. Они очень привязаны к слушанию и описанию игр Кришны. And Pritistat Vasatistale. They are always eager to reside even in a holy place like Vrindavan or Mayapur. И они всегда очень хотят находиться или жить в местах игр Господа, таких как Вриндаван и Майяпур. Oh, they don't think, oh, it's locked down now for 2 years. When shall I go to some place? И они думают, ой, 2 года локдаун, поехал я куда-нибудь. They're ecstatic just to live in a holy place. Я здесь застрял на 2 года. То есть они в экстазе находиться в этом месте. So these 9 symptoms, Vishnu Chakravarti Thakur says, these are objective symptoms. Nobody can fake these symptoms. То есть эти 9 симптомов, они объективны, их нельзя каким-то образом, то есть притвориться, что они есть. Whereas other symptoms like ecstasy, rolling on the ground, crying, these things can be imitated. Но другие симптомы, такие как экстаз, катание по полу, их можно как-то вот притвориться, что они есть. But these 9 symptoms, Shanti, Avyarta Kalatvam, Viraktir Manashunyata, Asha Bandha Samutkanta, Namagane Sadaruchi, Asaktistat Gunakyane, Pritistat Vasatistale, these cannot be imitated. Вот эти 9, которые мы описали, их нельзя имитировать. So when Srila Prabhupada gives us the nectar of devotion, the subtitle it is the science of devotion. Когда Шрила Прабхупада дал нам нектар преданности, он описал это как наука преданного служения.
So when you say science of devotion, it means it has to be objective. Otherwise, it cannot be a science. То есть наука преданного служения означает, что она объективна, иначе это какая-то наука. On the other hand, we say a Vaishnava's activities cannot be understood. What does it mean? Activities cannot be understood, right? То есть, с другой стороны, конечно, мы также считаем, что деятельность вайшнавов, ее невозможно понять. So on the one hand, I'm saying it's objective. Prabhupada is calling it science. On the other hand, we say Vaishnava's activities cannot be understood. То есть, с одной стороны, мы говорим, что это наука, она объективна. С другой стороны, мы говорим, что деяния вайшнавов никогда невозможно понять. That means that first of all, they'll exhibit all these 9 things. Это означает, что, во-первых, они проявляют эти 9 симптомов. And beyond that, some of their activities may not be understandable. But it's not that they will not exhibit these 9 symptoms. Но за пределами этих 9 объективных симптомов они проявляют деятельность, которую невозможно понять. Но это не означает то, что вот эти 9 будут отсутствовать. So like that, we are meant to look at devotees independent of their social status. Поэтому мы должны смотреть на преданных независимо от их социального статуса. In science, you don't say Indian scientist, foreign scientist. You just say scientist. Когда мы говорим про ученых, мы не говорим индийский ученый, зарубежный ученый. Мы ученые есть ученые. So there's nothing like devotee born in India, devotee born in the West, man, woman, nothing. Нет такого, что вот преданный родился в Индии, преданный рожденный на Западе, мужчина, женщина. Нет такого. We have to see who is factually advanced. Мы должны видеть, кто на самом деле продвинутый. So that is the standard of Krishna consciousness. И в этом стандарт сознания Кришны. Like Queen Kunti. Так же, как царица Кунти. Like she was she was not doing any administrative work. She was just the mother of the Pandavas. Она не занималась какой-то административной деятельностью, она лишь являлась матерью пандавов. But she was very learned. Она была очень ученая. She was very learned in Krishna consciousness. Очень ученая в сознании Кришны. And she was responsibly performing her responsibilities as a mother of the Pandavas. И она выполняла свои обязанности как матери пандавов. But she's such an exalted devotee Такая возвышенная, преданная. that Krishna was always personally with her. Кришна всегда лично с ней находился. So the whole idea of Krishna consciousness is every soul is equal. Идея сознания Кришны в том, что каждая душа равна. And any material circumstances, social position, gender, nothing can check the progress of devotional service. И никакие материальные обстоятельства, пол, какие-то соображения, они не могут остановить прогресс преданного служения. If material situations can check the progress of Krishna consciousness, then it's not possible that the voice of the Brahmanas would be more elevated than the Brahmanas. Если бы материальные обстоятельства могли бы каким-то образом препятствовать духовному прогрессу, тогда бы жены брахманов не смогли бы находиться на таком возвышенном положении. So bhakti is beyond all material considerations. Бхакти вне материальных соображений. And bhakti is beyond all material limitations. И бхакти вне материальных ограничений. It cannot be checked by any circumstances. Ее нельзя преградить никакими материальными обстоятельствами. Therefore, no matter what our situation may be, Поэтому какая бы у нас ни была ситуация, we can always feel hopeful. мы всегда можем быть полны надежды. In fact, Narottam Das Thakur sings that every day we sing Sri Krishna Chaitanya Prabhu Daya Karo More. So he sings, Mosama Patita Napai Beara. You cannot find anyone more fallen than me. Каждый день мы поем этот баджан, где Нароттам Дас Такур говорит «Мосамапатит». То есть ты не можешь найти более падшего, чем я. And therefore he tells Chaitanya Mahaprabhu that because there cannot be anybody more fallen than me, I have the first claim to your mercy. Поэтому, так как нет никого более падшего, чем я, у меня первая просьба, чтобы ты меня спас. So if material considerations were there, then where is the question of advancement then? Because even if one is the most fallen, one can get the full mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu. That's why he's considered the greatest of all incarnations, the most magnanimous of all incarnations. Поэтому, если бы материальные соображения бы имели такой большой вес, то не было бы вот этой молитвы, что я такой падший, пожалуйста, спаси меня, потому что Господь Чайтанья является такой великодушной аватарой, что Он готов спасти всех падших душ. Sabha Avatara Sara Shiromani. He is the crest jewel of all the incarnations of the Lord. Саба Аватара Сара Широмани, то есть Он является этим драгоценным камнем всех аватаров. So I think I'll stop there, or if there are any questions or comments. Я на этом остановлюсь, если есть какие-то вопросы, комментарии.
Thank you Correct. for a class. Я знаю, что ведические жертвоприношения женщины брамана должны присутствовать на яге. Да, все вы знаете эту историю, там Брахма, когда должен быть совершить специальную ягью, и он ждал свою супругу, чтобы она пришла, и ждал, и ягью не могли начинать. Вот это ли сейчас случилось? Вот это ли было? Жени были вместе с своим мужчиной и играли свою роль в этот яге. Prabhu was saying that it's considered that if there is a fire sacrifice, then the wives of the Brahmanas should be present. And there was a story how Lord Brahma, he was performing some fire sacrifice and he was waiting for his wife to be present. Is this also the situation where the wives of the Brahmanas were acting in that role? They're acting inappropriately, is it? They left then went. They left? What did he say? То есть, то, что вот это лила, вы имеете в виду в этой лиле, что они присутствовали? Да, это лила, жены играли какую-то роль в жертвоприношении. Или они там куда-то были далеко. Did they play the role in the fire sacrifice or they were far away? No, Krishna in fact says that, and later on you'll see that, Кришна он об этом говорит уже that позже. you'll будет see in the сказано. next text that you have left your husbands and they need you for this. Следующем- Krishna says these things. В следующем тексте он говорит, что вы оставили своих мужей и пришли сюда. То есть они оставили это. But the point is that because they were genuinely, they had, because of their position, that is why it says that one who performs Krishna consciousness, Chaitanya Charitamrita says, Krishna Bhakti Korile Sarvakrito, which means that if you perform Krishna Bhakti, all your duties are considered to be performed very well. Поэтому даже в читании Чаритамрити описывается, что если ты в сознании Кришны, то все твои обязанности, они хорошим, замечательным образом уже будут выполнены. So, because they were situated in an advanced platform of Krishna consciousness, it was not necessary for them to assist their husbands. И так как они уже находились на продвинутом уровне в сознании Кришны, это было не обязательно, чтобы они прямо находились там и помогали своим мужьям In the yajna. в том жертвоприношении. Just like when Krishna Balaram were installed in Vrindavan. То же самое, когда Кришна и Баларам, So at that time, Prabhupada had some priests come and do the fire sacrifice, the yajna. когда священники приходили и совершали жертвоприношения, But he had devotees chant the Hare Krishna Mahamantra. но преданные, они воспевали Харе Кришна Махамантру. And he said Krishna Balaram came not because of the yajna, but because devotees were chanting Hare Krishna. И Прабхупада сказал, что Кришна и Баларам, они были установлены в Вриндаване не потому, что вот это была яги, а потому, что мы воспевали Харе Кришна. Just like if I give you a 100 rupee note, I don't have to give you a 10 rupee note separately. Если я Already the дам- 10 rupees inside the 100 rupee. Если я дам вам банкноту в 100 рупий, мне не нужно давать вам банкноты в 5 рупий отдельно, потому что 5 рупий уже включены в банкноту в 100 рупий. So someone who performs pure devotional service, automatically material duties are performed automatically. You don't have to do it separately. И тот, кто совершает чистое преданное служение, материальные обязанности, они автоматически уже включены, не обязательно отдельно о них беспокоиться. Yes, Ваша милость, Харе Кришна, спасибо вам за лекцию. Я бы хотел еще, может быть, добавлю, если вы примете, что во всех живых существах жизненная сила сознания Кришны, но жены брахманов, они побежали, пробудили в себе любовью к Кришне, пробудили в себе жизненной силой, пробудили в себе любовью жизненную силу, то есть сознание Кришны.
У нас у всех есть это сознание Кришны, но можем ли мы пробудить в себе? Вот жены Брахмана пробудили в себе, да, жизненную силу сознания Кришны и побежали к нему, потекли, как реки потекли к океану. Хари Кришна. Thank you so much for your class, Prabhu. I also wanted to say that we all have this life force, which is Krishna consciousness. And the wives of the Brahmanas, they have awakened that life force. They have gone, they ran to Krishna, just like rivers going to the ocean. Can we also awaken this life force of Krishna consciousness within ourselves? Yes. Yes, we have to awaken it. Да, мы должны пробудить это. And one more point, it's not that, I just want to mention it, that Krishna actually brings up the argument that if you don't go to the sacrifice, how will they finish the sacrifice? И на самом деле я забыла это упомянуть, Кришна также представил этот аргумент, что если вы не отправитесь на жертвоприношение, как жертвоприношение может быть завершено? But then the wives of the Brahmana says, how can he speak such cruel words? They tell Krishna. Но потом жены Брахмана скажут, как ты можешь такие грубые речи толкать? Eventually, at the end of it, there's a conversation. Finally, Krishna tells, you need to go back because you need to set a proper example for others. Но в ходе этой дискуссии Кришна все-таки объясняет то, что вы должны идти обратно к мужьям, чтобы дать хороший пример. So, although there was no necessary, so to speak, but Krishna always acts in such a manner that he tries to always set an example. И хоть в этом не было какой-то необходимости, но Кришна, он всегда просит преданных действовать таким образом, чтобы они подавали хороший пример. So eventually they went back, yes. То есть в конце концов они пошли обратно. They were also worried, how will our husbands accept us because we're already come to you, and in Vedic society to leave a husband and go to someone else is considered abominable. They would never be taken back normally. But они, конечно, сокрушались, они думали, как же мы можем теперь вернуться, потому что мы оставили мужей, пришли к Кришне, а в ведическом обществе это считается очень это порицают это, но они все равно вернулись. Krishna said, I'll take care of it, they will accept you, Кришна сказал то, что я об этом позабочусь, они вас примут. And they were accepted. И они были приняты. So Krishna adjusted the situation. То есть Кришна, он эту ситуацию исправил. For the sake of setting proper examples. Ради того, чтобы дать хороший пример. Что чтобы делать что-то, любовь, человек может любить только тогда, когда любить, значит, что-то делать во благо другого. То есть здесь благо – это чувство, изначально любви Бога. То есть проявлять, чтобы делать что-то для другого, для того, чтобы проявить в ним любовь к Кришне, к Богу. Хари Кришна. То есть to do something for another person, for another's welfare, means to do something so that this person would awaken his Krishna consciousness. Yes. Yes. Yes, this means to actually do a welfare for another person. Exactly. Yes. Да, это точно. So sometimes there is this discussion in our movement about how to establish Varnashram and things like that. So for example, here you can see the wives of the Brahmanas were more elevated than their husbands. То есть порой в нашем движении часто такие дискуссии, как установить Дайва Варнашраму. И вот в этом примере жены браманов, они были более возвышены, чем их мужья. Even though they were more exalted, Krishna sent them back to serve their husbands. И пусть они были более возвышены, но Кришна их отправил обратно к мужьям, чтобы служить им. Because bhakti cannot be checked by material circumstances. Потому что материальными обстоятельствами невозможно ограничить бхакти. And if proper examples are not set, then the society will become very chaotic. Если правильных примеров нет, то общество оно станет хаотичным. So even exalted, so on the other hand, if you say, okay, even these people are so exalted, still they carried out their duties in the Varnashrama society. So then it becomes for common men have no excuse.
То есть эти личности настолько возвышенные, но все же они вернулись к своим обязанностям внутри варнашрамы. То есть для нас, обычных людей, нету отговорок. We often say Sarva Dharman Paritejya. Частенько мы говорим «Сарва Дharman Паритяджа». But we should understand Sarva Dharman Paritejya is a higher level than Sarva Adhar. First of all, we have to be Sarva Adharman Paritejya. Only then we are qualified for Sarva Dharman Paritejya. Мы говорим «Сарва Дхарман Паритяджа», но сначала мы должны «Сарва Адхарма Паритяджа». То есть потом уже можно говорить о том, чтобы «Сарва Дхарма Паритяджа». So it is not that Sarva Dharman Paritejya means you can, doesn't matter when we commit sinful activity, you're practicing bhakti anyway. That's not the understanding. То есть стандарт не таков, что «Сарва Дхарман Паритяджа», и мы практикуем сознание Кришны, занимаемся греховной деятельностью. То есть это не стандарт. First of all, we have to be Sarva Adharman Paritejya. Only then you are qualified for Sarva Dharman Paritejya. Сначала мы должны «Сарва Адхарма Паритяджа», а потом мы будем квалифицированы, чтобы «Сарва Дхарма Паритяджа». Yeah, so even though what is it? So it is not that the Brahmanas' wives were thinking in terms of adharma and things like that. They just wanted to serve the Lord. So Krishna said, to set an example, you go back to your husbands and serve them nicely. That's it. То есть жены браманов, они не думали ни о какой греховной деятельности или ни о чем таком, они только думали о Кришне. И вот в такой ситуации Кришна сказал, что вы можете вернуться к своим мужьям и служить им. Because sometimes in our movement that Sarva Dharmana Paritejya has been misused. Because people commit sinful activities and Krishna says anyway Sarva Dharma, and what is the use of dharma? В нашем движении это неправильно использовано в том плане, что люди думают, что Сарва Дхарман Паритяджа, можно заниматься греховной деятельностью. Кришна же сказал Сарва Дхарман Паритяджа. If we are not fully situated on the platform of bhakti, at least we should be situated on the platform of dharma, but not below that. Если мы не можем быть полностью на платформе бхакти, то хотя бы мы должны быть на платформе дхармы. Like, I mean, I've heard this and from many sources. Like when Bhakti Charu Maharaj was given sannyas, Prabhupada is asked, he's very new, what happens if he would fall down and things like that. Я часто слышала такие истории, например, когда Бхактичара Свами Махарадж, он получал саньясу, преданные спрашивали, он же новенький, он такой молодой, что будет, если он падет? My Guru Prabhupada replied that even if he falls down, he will not fall down into sinful life. Но Прабхупада сказал, что даже если он падет, он не падет в греховную жизнь. Yes, Vijay. We've heard that devotees should be equiposed and equal to everyone. Yes. То есть преданные, они должны быть равно относиться ко всему, ко всем равно относиться. But then the wife or husband is considered a better half, like half of the body of the wife or the husband. Like they're shared. They have a special type relationship. And then how could somebody be equal to everyone, but at the same time have like a separate relation? Ну, в отношениях мужа и жены жена считается лучшая половинка мужа, и вот эти отношения, они подразумевают, то есть как в такой ситуации также быть равными. Equality is normally in terms of spiritual equality. Like, for example, Pandita Samadarshana. We even supposed to see a dog eater, all of them in the same manner. Равенство в плане духовного вида — это Пандита Самадаршана, это как видеть даже собаку или собакоеда как равными. But because we see all of them equally, does not mean that we behave with all of them identically. Но если мы видим их всех равными, это не значит, что мы относимся, и то есть наше поведение к ним также равно, то есть одинаковое. We have to deal with them according to the situation. Like, for example, for Pandita Samadarshana, we see even a tiger as the same as a human being. То есть Пандита Самадаршана в отношении ситуации мы видим, что тигр, он тоже является равным по отношению к человеку с духовной точки зрения. But we would not behave in the same manner with the tiger as we are dealing with a human being. Но с тигром мы не будем обращаться так же, как мы обращаемся с людьми. So that equipoised means that they are able to see, which most people cannot, unless they are spiritually advanced, they cannot see that everybody is equal. Но равное видение означает, ну, во-первых, не все могут иметь это духовное видение, это очень редкое, но это означает, что они видят всех в духовном смысле равными. But even if everybody is equal,
but we deal with them according to their particular characteristics. Даже если они все равны, то есть мы имеем с ними дело или обращаемся с ними в соответствии с характеристиками, уже в соответствии с ситуацией. Like Prabhupada did not make all his disciples, he saw all of them equally, but he did not make all of them leaders of his movement. То есть Прабхупада видел всех своих учеников равными, но это не значит, что он всех назначал лидерами этого движения. Because for leadership you need organizational intelligence. Для лидерства нужна организация и разум. And someone who is not organized cannot lead. Те, кто не организован, они не могут вести за собой. So although Prabhupada, all the disciples also feel that Prabhupada loved all of them equally. И все ученики также чувствовали, то есть к ним относились равным образом. But we see that he engaged different people in different roles. Но разных людей он занимал в различных ролях. Спасибо, Харе Кришна. Вот, видеть всех равными, и Кришна видел всех одинаково относился ко всем. Но что это означает одинаково? По-божески, каждому по его карме. Харе Кришна. Krishna also sees everybody equally, but what does it mean? Like he would treat everybody accordingly, according to their karma, or according to their religion, as a god. Ye yatamam prapadyante, which means that Krishna loves the gopis and the demons equally. Еятхамам прападьянте, то есть Кришна, он обращается равно и к гопи, и к демонам. And the demons И к equally. демонам одинаково. Prabhupada says this very clearly that he loves everyone equally. There's no doubt. That is the nature of Krishna. Прабхупада, он говорит, что он любит всех одинаково. В этом природа Кришны. But he has a fondness for the gopis because they want him. Но у него есть вот это он пристрастен, или у него есть вот эта особая любовь к гопи, потому что они его любят. And Prabhupada gives the example of a father and children. И Прабхупада дает пример отца и детей. He says that father loves all the children equally, Он говорит, что отец любит всех детей одинаково. but he may be especially affected towards some child. Но какому-то ребенку у него может быть особая любовь. And that is not discrimination, И это не дискриминация. because that child is interacting with the father and due to which the father is reciprocating. Потому что этот ребенок, он именно, то есть у него какой-то интерактив, он взаимодействует с отцом, и отец, он просто отвечает на это взаимностью. So you could say that, yes, he's got some special affection for this child. То есть, конечно, можно сказать, что у него особая любовь к этому ребенку. That is because of the fact that the child is choosing to interact with the father, and that's what creates that special relation. Но это потому, что этот ребенок сам, он выбирает, то есть он принимает решение, что он хочет больше общаться со своим отцом. Поэтому вот этот интерактив, он происходит. If all the other children also do the same thing, then he would have a special relationship with everybody. Если все остальные дети тоже начнут это делать, то тогда у него будут особые отношения со всеми этими детьми. But irrespective of whether he has a special relationship or not with someone, he loves everyone equally because they're all his children. It's not possible for a father not to love everybody equally. Но даже если у него нету вот этих особых отношений с какими-то из детей, он всех детей одинаково любит. Это невозможно, чтобы отец не любил всех своих детей. So love is equal, but reciprocation is dependent on the individual. Любовь, она равна, то есть она одинаково распространена, но взаимодействие зависит от взаимности по отношению к взаимности, того проявления взаимности по отношению к детям, которые проявляют взаимность к нему. If we want to interact with Krishna, Krishna is willing to interact with us. He's very Если happy. мы готовы идти взаимодействовать с Кришной, то он будет отвечать нам взаимностью. If we don't want to interact, Krishna is also okay with that. Если мы не хотим взаимодействовать с Кришной, общаться с ним, то тогда он говорит окей. So the demons don't want to interact with him, they are in their own world. Демоны не хотят общаться с Кришной, они в своем собственном мире. So devotees want to interact with him, so Krishna interacts with them. He's very happy. А преданные хотят взаимодействовать, общаться с Кришной, и тогда Кришна, он отвечает им взаимностью. But it's not that,
he loves everyone. That's why he sends preachers to rescue the others also who are not, who are not interacting with him. Но Кришна-то их любит, поэтому он и проповедников отправляет, чтобы те других тоже как-то приобщили. If he didn't love everyone equally, he wouldn't attempt to get his preachers to rescue the others. Если бы он не любил всех одинаково, то он бы не вдохновлял проповедников привлечь других всех, чтобы они тоже спаслись. Okay, so if there are no more questions, then we can stop. Если больше нет вопросов, мы на этом остановимся. Srimad Bhagavatam ki jai, Jai. Srila Prabhupada ki jai, Jai Gaur Premanand. Jai Krishna. Jai.